вдруг выяснилось, это не стреляет, это не летает. Кто-то врал, кто-то говорил неправду, кто-то производил продукцию, которая на самом деле не стреляла и не летала, а на это выделялись огромные государственные народные деньги. Ось это так поворот. После отставки Шойгу на шоу у Скобеевой перевзывается? Чи як? Та и это еще далеко не все. Тож далее детальнейше и больше про цинизм российской пропаганды. Якою рупора Кремля продолжают промывать мізки громадянам РФ. Вымершие улицы украинских городов – это и есть признак выхода украинского народа из повиновения. Вот тем самым отвечают. Ну, в общем, косвенно, да, наверное, можно с этим согласиться, потому что, по сути, люди говорят, что мы не хотим воевать. Ми не хотімо воювати, Ви там нам розказуєте, ти скажу, от делать то та что п'яте десяти важно. І навіть ось це теж ще квіточки. Тож мощуйтеся зручніше, бо буде цікаво. Вітаю! Це проєкт «Зна постукали, та я інна на бок. Дякую, що дивитеся і за ваш зворотній зв'язок. Разом руйнувати фейки пропагандистів набагато легше. Тож поїхали і розпочну з істерик у Кремлі. Адже нарешті У ЄС схвалила передачу доходів від заморожених російських активів на користь України. Тож тепер охірва дах у путіністів. Війна буде продовжуватися. і ви це прекрасно поїде, І вона буде вічна. Будете воюють ви, ваші діти, ваші внуки, ваші правнуки. Будете воювати, воювати і воювати. Вот і все. А знаєте, чому лунають такі заяви? Бо очікується, що щороку Україна буде отримувати приблизно від 2,5 до 3 мільярдів євро від заморожених активів РЕФІ. А тепер найцікавіше 90% цих коштів буде спрямовано на військові потреби для підтримки оборони України. Тобто ми битимемо ворога за його ж гроші, як вам напишіть у коментарях, поки рупори Кремля біснуються. Ви це узнали вам що, вам легше стало? Это при этом там, восстановится потерянная техника или люди погибшие, или раненые, да, живут или выздоровеют. Чего вы хотите? Вот чего, какой правды вы хотите? Такой, чтобы, извините, обделаться и дрожать от страха? А смысл тогда? Или вам, как вы получаете какое-то нездоровое удовольствие, когда вам выходят и рассказывают, что да, у нас там где-то какой-то э, корабль, да, был подбит или сбит самолет. Вот вам от этого знания что ни людей, ни машину уже не вернуть, но при этом давать повод противнику праздновать Пормогу, так они и так благодаря тем, что у кого-то вода в не держится, впереди паровозы бегут, все рассказывают. Вот все у них, все, вот оно, нараспашку, смотрите. Вот смотрите, как у нас здесь. Вы представляете, если бы вот, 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 вот в период Великой Отечественной войны, Mm? особенно 41-42 год, да, когда у нас все было не очень хорошо. Были бы эти ваши телеграммы, эти ваши блогеры. Как вы думаете, победили бы мы в 45-м? Вот у меня на сей счет есть большие сомнения. То есть обязательно победили бы, но не в 45-м, а позже и гораздо большей кровью и большей ценой. Звісно, на фоні таких довгоочікуваних і хороших новин для нас з вами пропагандистам тепер треба терміново змінювати курс, який тягне їх на дно. А вони ж гусі прекрасно усвідомлюють, що пахне смаженим. Тож щоб заспокоїти зараз громадяни Рейфії, яким ця новина про заморожені російські активи, які тепер служитимуть на користь України, не сподобалася. Пропагандисти, звісно ж, взялися розповідати про те, що українцям це не допоможе, і недовго думаючи вирішили робити акцент на мобілізації в Україні. Мовляв, они ни зброя, ни гроши не сдать змінити ситуацію на полі бою на користь Збройних Сил України. И ось яку мечню выдав пропагандист Михеев. Вымершие улицы украинских городов – это и есть признак выхода украинского народа из повиновения. Вот тем самым отвечают. Ну, в общем, косвенно, да, наверное, можно с этим согласиться, потому что, по сути, люди говорят, что мы не хотим воевать. Мы не хотим воевать, вы там нам рассказываете, так сказать, что вот надо делать то-то, это 5-10, что это очень важно, что это вот мы защищаем свою страну, что это вот мы, так сказать, движемся в Европу, на Запад, к ценностям, а нам все уже туда лампочки. То есть, грубо говоря, все это может быть, мы, мы может быть, даже с этим и согласны где-то, а может быть и нет, уже не согласны, как бы, да. Но на самом деле ну, вот, воевать за это мы не хотим. Мы не хотим воевать за эту Украину. Мы не хотим воевать, так сказать, за эти идеалы, мы не хотим воевать, так сказать, за эту Европу и так далее, и так далее. То есть косвенно это да, это такое гражданское неповиновение, вот, и протест. Тем более, что действительно правила этой мобилизации, они какие-то совершенно драконовские, то там грибут всех подряд. Э, годных, негодных, так сказать, хромых, косых, там, рябых, э, не знаю. Я, я даже слышал, что якобы чуть ли из с онкологией там людей забирают, и там, с эпилепсией вообще там, то есть, ну, какое-то какое реальное озверение. Тож, як бачите, росіяни тільки й те роблять, що шукають можливість позловтішатися над нами та нашими проблемами. Тому нагадую, не підігруйте ворогу, не поширюйте у соціальних мережах Кремлівська і ПСО, не давайте цим путінським виродкам жодного шансу дестабілізувати ситуацію всередині нашого українського суспільства. Ну а тим часом на Росії заговорили про те, що раніше взагалі не можна було озвучувати вголос. И чому из на шоу нашел у путинистка Скобеевой, прозвучала ось такая интересная заява, Как вам. Ведь когда началась специальная военная операция, вот мы с вами в этой студии, сколько раз мы говорили, что, а как же так? А вот это изделие, а вот это изделие, которое нам показывали на параде Победы на параде, вернее, на Очевидно, кушке. именно это он и имел в виду. А как же беспилотники, которые беспилотники, нам демонстрировали? Беспилотники, да? Потом, они? когда началась... Сказалось, нас... их три к началу спецоперации. Когда началась настоящая война, вдруг выяснилось, это не стреляет, это не летает. Кто-то врал, кто-то говорил неправду, кто-то производил продукцию, которая на самом деле не стреляла и не летала, а на это выделялись огромные государственные народные деньги. Вот задача Білоусова зділить так, щоб а якщо то там ділиться, ми понімали какети літає такена стріляє. От бачите, все таємне стає явним. Тому тут куди важливіше те, що якщо після відставки Шойгу про це заговорили, значить хочуть це змінити. Але даремно, адже розвідка Великої Британії не передбачає зміну ході війни в Україні зі сторони Росії після відставки Сергія Шойгу з посади міністра оборони Російської Федерації. Ну і не забувайте, Андрій Білоусов, який замінив шойгу на посаді міністра оборони Ерефії, професійний економіст без військового досвіду. Січня 2020 року він обіймав посаду першого віце-прем'єра. Ну а до цього працював помічником президента з економічних питань. Тож, ймовірно, поки на нього роблять ставки пропагандисти, для самого Білоусова це призначення стане надзвичайно складним завданням. Ну, враховуючи високий рівень корупції в російському Міноборони та й взагалі в російській армії. Але пропагандисти продовжують пробивати дно ось такими заявами. як вибори эти були абсолютно унікальними, Вибори президента, я имею в виду, ми об этом говорили, і я не буду повторятися, так і формування Кабміна кабінету міністрів. тоже уникальны. Почему? А, потому что те назначения, которые произошли, их очень ждали. А, Переназначения, переподтверждения а, функционала того или иного министра. Кстати, в большинстве своем они остались на своих местах. А, безумно важно. Объясню почему. Почему Сейчас это важнее, чем в 6 лет назад или в других там э, каденциях президентских. Потому что сейчас, когда все на острие, сейчас, когда любое подобного рода передвижение, смена назначения является знаком не только для страны, но и для всего мира, э, это становится судьбоносным моментом как мне кажется. И президент наш Владимир Владимирович Путин, в очередной раз, как мне кажется, опять подтвердил себя, подтвердил свою как неожиданного, парадоксального и очень точного в каких-то вопросах, в глобальных вопросах лидера. Ну, лучше же быть в такой стране, жить, учиться, рожать детей, внуков видеть и воспитывать, нежели в стране, которая просит все время, в стране, которая ненавидит свою память, в стране, которая ненавидит свои могилы предков, готова продать Все за кружевні трусики трусіки з Євросоюзу, который стоїть в очередь за вніманням Китаю, де да і нашим вніманням. тоже. як бачите, маразм міцніє, шизофренія прогресує. Але чоловік головної боброїдки Ерефії, тобто косаян, продовжує відпрацьовувати криваві рублі, власне, як і всі путінські пропагандисти. Тому, поки вони там біснуються у своїх брехливих студіях, нам своє робити, а це боротися з окупантами. Бо вони вже відкрито заявляють і показують, що й своє майбутнє покоління готують до війни в Україні і проти українців. Як вам до речі, ось ці уроки патріотичного виховання на Ерефії? Сьогодні у нас з або гневні день. Сьогодні у нас в гостях замічательний чоловік, герой Росії, учасник бойових дійств. Тулинков Данила Юрьевич. Поприветствуйте его, пожалуйста. Здравствуйте, ребята. Сегодня для нашей страны очень тяжелое время. Мы заканчиваемся и заменить нас некому. Это война надолго. Это священная война за правду. Мы воюем против истинного зла, которое не брезгует никакими методами. Так что, если мы проиграем в живых, они никого не оставят. Они придут за вашими мамами, сестрами, братиками и сделают. Короче, плохое они сделают. Так что, ребята, забудьте за университеты, тусовки и прочую фигню. Идите на фронт. Учитесь копать, копать и еще раз копать. Вам это пригодится. И да, девочки, вы тоже не отставайте ищите мальчиков Шторм З, любите их, относитесь к ним с нежностью, мы победим. Слава России! Цікаво, оккупанты пляшут. Скажите, то у них все за планом и потерь нет, а тут, як чуєте, это заменить нас некому. А что ж сталося? Втомилися брехати, чи правда очі коле, чи не все так добре. Тож або злякалися, або є проблеми, про які на болотах не говорять, або правда таке очі коле. Тож хто знову постукає з дна на болотах, обов'язково розповім у наступному випуску. І не забувайте, з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Разом руйнувати фейки кремлівської пропаганди набагато легше. Тож бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.